Всем привет, ребята, с вами я, Кэтмен, и сегодня у нас челлендж шепот ютубера. Да. Ребята, со мной снимает моя сестра Алина, поприветствуйся. Всем привет. Она мне будет говорить слова, а я буду читать ее по губам. Все, я включила музыку, сейчас мой брат ничего не слышит. И первое слово, которое я хочу назвать, будет часы. Часы. Чё? Не снимай наушники. Часы. Часы. Сейчас? Часы. Ся-тя? Часы. Дим? Часы. Сети? Часы. Сети? Часы. Щитамуй? Часы. Час? Часы. Часы? Часы. Часы? Правильно. Второе слово более труднее. Носки. Носки. Йодин? Чё? Носки. Задин? Носки. Задин? Носки. Зажим? Носки. Зажим? Носки. Зажим? Носки. Саси? Сосиска? Носки. Сась? Носки. Носки. Йоди? Носки. Носки? Да. Третье слово будет заяц. Заяц. Завязать? Заяц. Заяц? Да. Четвертое слово будет крыса. Крыса. Зид? Крыса. Зизи? Крыса. Гиза? Крыса. Сиса? Крыса. Зига? Зима? Нет. Крыса. Носки? Боже. Крыса. Гига? Крыса. По губам читай. Я не понимаю. К. Коля. Яу. К. Я. К. А? К. А? К. Крыса. Би? Крыса. Крыса. Киса? Правильно. Крыса. Крыса? Да. Ура! Ну и последнее, самое сложное словосочетание. Папка на столе. Чего? Папка. Мама? Папка. Папа? Папка. Папка? На столе. Папик? Папка на столе. Папка? Пама? Папка на столе. Памина? Папка на столе. Пая? Папка. Панамка? Папка. Пами? Папка. Пами? Папка. Пама? Папка. Папка? Папка. На столе. На? Папка на столе. Папа на столе? Папка на столе. Папка на столе? Да. Ура! Ну что ж, это было последнее наше слово. Вот, ребята, пришлось прощаться. Пришло время прощаться. Ну и все, ребята, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи и скажите спасибо моей сестре Алине. Она мне помогала снимать. Ну все, ребята, всем удачи.